Добрый день, дорогие друзья! Рад вас снова приветствовать у себя на канале. Этот ролик немножко выбивается из привычного формата моего канала, и я сразу хочу объяснить почему. Обычно здесь вы видите процесс ручного изготовления кожаных изделий. Кошельки, монетницы, обложки для документов, карт-холдеры. Все из натуральной кожи, все своими руками. Но сегодня у меня на столе вы видите 3D принтер Bambu Lab P2S. И на первый взгляд может показаться, что это совсем не про кожу и не про ручную работу. Но на самом деле это даже очень про нее. Я давно пришел к мысли, что современный мастер — это не только нож, киянка, пробойники, шило, нитки и так далее. Это еще и инструменты, которые помогают экономить время, делают работу точнее и открывать новые возможности. Именно поэтому мы с женой решили подарить себе на Новый год, на Рождество 3D принтер. Теперь главный вопрос. Зачем 3D принтер мастеру по коже? Ну, во-первых, это шаблоны и лекала. Я могу напечатать точные шаблоны для выкройки из кожи, для кошельков, монетниц, обложек. Они прочные, не изнашиваются, как картонные. И я могу делать их под любые размеры или кастомные заказы. Хочешь уникальный кошелек с нестандартными карманами? Легко берешь программу, моделируешь в ней и печатаешь шаблон. Во-вторых, штампы для тиснения — это вообще огонь. Печатаешь кастомные штампы с логотипом, узорами, инициалами. Даже сложные текстуры и мелкие детали принтер с этим всем справится. Потом смачиваешь кожу, прикладываешь штамп молотком или под пресс. Я еще не пробовал, ну надо будет попробовать, какой способ будет лучший для тиснения. И идеальное тиснение без покупки дорогих металлических инструментов у вас получится. В интернете много видео от американских и европейских мастеров, которые используют шаблоны, распечатанные на 3D принтере, и замечательно у них это все получается. Третье. Организация рабочего места. Подставки под инструменты, лотки для фурнитуры, держатели для катушек, ниток, краски, кистей, просто органайзеры, в котором будешь хранить свои инструменты. Все это вроде бы как мелочь, но на самом деле нет. Когда все лежит на своих местах, работа идет быстрее, чище, с большим удовольствием. В-четвертых, формы для мокрого формования, для монетниц, жестких кармашков, чехлов для ножей, ключницы. Я делал пеналы для карандашей и ручек. Можно спроектировать двухсоставные формы, напечатать их и использовать многократно. Я в своем видео показывал, как я делал это из дерева. Вот то же самое, только это можно сделать более с точными размерами и, я думаю, даже может быть быстрее. Пластиковая форма, она не ржавеет, ее легко доработать наждачной бумагой, а если что-то не понравилось в форме, можно поправить модель и быстро перепечатать. Очень важный момент. 3D принтер не заменит ручную работу. Он не делает изделия вместо мастера. Он не чувствует кожу, не выбирает рисунок, не прошивает сидельным швом. Он просто убирает рутину и дает больше времени на само ремесло. Именно поэтому я решил показать этот принтер на своем канале. Потому что этот инструмент, который может быть полезен не только мне, но и многим из вас, тем, кто занимается кожей, деревом, ножами и любым другим хендмейдом. Ну и для тех, кто думает, что 3D принтер это что-то сложное, досмотрите это видео до конца. Там всего пару минут осталось, и вы поймете, что это не так. Хорошие 3D принтеры легко собираются, настраиваются, и буквально сразу же на нем можно что-либо распечатать, что я и сделал. В следующих видео я обязательно покажу, что именно я буду печатать для кожевенного дела, и как это реально используется в работе, а не для галочки. И подписывайтесь, чтобы не пропустить. Спасибо, что смотрите. Всего доброго. Берегите себя.